The last thing Привет. Здрасте. Здрасте. С Здравствуйте. А я справа. Я не вижу? там? Это самое. Расскажи что приключилось. Тривая четвертый купчика. Друзья, да, да. угу. Шикарно отдохнули, заказали. Все там, танцы, шманцы. Ну, отдыхали нормально. Отдыхали, да. Ну, потом еще, как раз произошло, местные охрана шоу почекали. Видать, на тренировке не были, и, и груши не попалась. И я собрал более груши. Угу. Так, привезли? Нет. Сюда, то есть милицию и скорую вызывали, они отказались. Т я там потерял сознание прямо. Туда ехать отказались? Да. Не, они вызывать отказались. А, и они, меня он. человек забрал домой. Угу. Я уже из дома на следующий день с головной болью гематомы да, я... Понятно. А это самое. Избивали прямо внутри клуба? Нет. Выводились из-под камеры. Ага, там у них и билеты кам... Там камеры слежения у них да. они из-под камеры увели и просто начали избивать. Да. Да? Угу так, милицию, отказ... милицию, скорую вызывать отказались. Да. То есть сюда уже приехали. Когда поступил сюда, ну, побои снимали там, да? Побои сняли, я вызвал милицию. В субботу это было. В воскресенье снова повторил замок. Три дня никого не было. Я более-менее очухался. И вот вчера, 7 числа, сходил, подал заявление. Ага. То есть милиция не реагировала, сюда не, сюда не выезжала. Здесь никого не было, это только я. То, То есть, есть а, через... а ты здесь как бы говорил, что тебя избили. Конечно, два раза звонок милиции был, они были в курсе. На, на номер 100, 102? Не знаю, с стромпункта А с трампункта Возвонили, вы звонили. Да. Угу. Понятно. А, а там а избивало, сколько охранников? Ну, один держал. Другой бил, а дальше я потерял сознание, не помню. То есть, ага. Ну, походу, удары по голове были, потому что не пару шишек. Угу. То есть и скула все раскалывается, и грудная клетка. Ага, понятно. Хорошо.